Сейчас заезжаем на Вашингтон-Бридж. Мост, да? Да. А я иду, шагаю по мосту перед домом. <клышко> а что, куда мы едем с Мишей? Вещество, вещества, а? Я возьму отчетчик сюда. А? Солнце, не? Да. Вашингтон-Бридж, мост большой. И... Он слева, он к Ну даунтаун. Ну, там. Ну, ага. слева Сверху Вашингтон-Бридж видно. Институт. На короче. Это многоходовочка Боковая верхняя полочка И с вождями на колочках Был Димон, а теперь снова Вовочка Это многоходовочка А в метро на путях лежит проволочка Нестабильная здесь обстановочка на лобяночке пишет конторочка Это многоходовочка Это многоходовочка <свят> Переполнена снова парковочка Цены ломят даже пятерочка Неликвидочка и запрещеночка Это многоходовочка Вооружение Проиграна гоночка Вместо книжечки в руки винтовочка. На безымянных могилках Иконочка Многоходовочка Под Кремлевской стеной Вечером возвращаются люди из загорода А, ну-ну, а, ну. завтра на работу Уже пробки, да? Не будет Паркер Плаза многоходовочка. Это многоходовочка. Красиво, очень. Очень красиво. Ты грамотно заехала с первого раза. Винчик ты? А? Он че ты? Не, она заехала. А девушка. девушка. Сразу сходу так раз, как 20-летний таксист. 20-летним стажем. Без перепарковки, задом, сход под углом. Не то, чтобы... Курва, дитина. Ну. Не Нема... имеет ни стыда, ни совести. Почему? Не, наоборот, она А, молодец. хорошо. Я думал, что шо... сперва... ты... Ти... Не тыкалась туда назад. А нет, а под углом парковка. Она сразу заехала. Вот там... таксист. Молодец. Ну, да. Мы, Володя, едем по самому центру Нью-Йорка. Самый крутой район. Какие здесь все в принципе потянуты, хорошо одетые, mm -hmm. Такие симпатичные люди, да? Yeah. Ну, там, да. Ну это Манхэттене, да. Черта такая вот, ну, здесь oh. похоже так вот как, на Украину в том плане, что на Москву, все одеваются. Только, в принципе американцы не следят, не сильно следят за собой, но вот здесь они как это... Аккуратные. Да, yeah. да. Да. Какая столица, все следят за собой. Это, 6 шестая авеню, да? Шестая, да. Полицейский поехал. Да. Видите, у него на багажнике влево право камеры смотрят. Номера а, -а, -а смотри. Если у меня, допустим, просрочена регистрация была или что, по номеру он бы сразу высветил, что у меня... Уже приостанавливал, да? Или разыскивается машина сразу же. То есть не надо ему смотреть в окошко, он а едет просто, и все считывается вправо-влево. А вправо, компьютер в... работает за него, да? Все полностью базы данных синхронизированы по моему автомобилю ну, такая черная женщина пошла за ручку такая лет ей, ну вот сколько, не знаю 50 пошла mm -hmm. с 20-30 летним парнем белым? А черным, тоже черным за ручку они пошли ну вот такой вот, вот этот, такой весь разный. А это что у них пишет? Разные. Куп. Что? Этим большими. NYPD? Нью-Йорк? York... Купит. Какой купит? Что вы имеете? на дверках. Большими. Купит. NYPD написано. Нью-Йорк. Uh, NY, Нью-Йорк. PD, Police Department. Ага. -а -а. Полицейское uh, управление. Это церковь, да? Да, наверное. Да. Нет, честно говоря, я не знаю даже, что Может, это. Может, раньше было? Я в Манхэттен так не, не, не очень сильно хорошо знаю, хотя Оп. я здесь постоянно езжу, но... О, та дура. Это тут дурак какой-то? Что там? Какой то, -то. А, -то голый, Голубый. танцует. Это, это здесь мама с крысиной шли. Видно, когда-то с ней эти фотографировались. А, они здесь, наверное, центром тоже маму Христина, здесь маму водила, ну, показывала. Да, ну, лучше пройтись, конечно, чем проехать. Не, лучше проехать. Ну, вы думаете? Мне кажется, надо встать на Ноги землю. Болят. Встать на землю. Тогда как бы лучше чувствуешь, что. Ну, как бы ешь все в, как в фильме. Ты как -то встанешь. Ты вроде как Карпаты. А то, оказывается, американские горы. Совсем не Карпаты, украинские. Даже если денег нету, вот я поддерживаю эту трассу. Она сама после стоит еще 10-15 лет запросто, без вложений. Бач, Вова, где же, после, Бачу, вот, тут другая трасса, с той стороны, за горбиком, за холмом три полосы в одну сторону там три возврата нагадую мне Карпаты их мы были, тоже трасса Киев чоп красивая такая но ну, здесь лучше конечно здесь та встречная далеко а там рядом не? конечно. Знімаємо яка красота у Міші, де Міша проживає. Гори, ліса, дороги. Ми вже їдемо з аеропорта. Ми на заправці. Вова, бач, заправилися. Повний бак Міша залив. І тут, як прийнято в Америці, на заправці зразу. Миша кофе взял. Да. Такие. Напротив. Штуки. Да. И специальные. Такие. Пакунки. Мы маем потому нам что-далеко ехать. Да. Да. Я штурман, Миша пилот. Да, ч... да. И командир. Командир да, корабля. Да, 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 да. Именно так. Все. Ми ще ні, ніде не зблудили. Що от'їхати? А бабушку чуть не задусив бабулю негрітянку. Здесь нельзя так говорить, чтобы вы знали. Я, То, я понял. Если она услышит, она может на вас суд подать. Она мне откуда знает? Она вызовет вначале полицию, а они. А узвают, я убежу? Они вас будут ловить. А потом, они будут с вами разговаривать. Не, я понял, я понял, я так шучу. Здесь насчет этого немножко серьезно, Ну это а что оно для них? Ну, потому, не, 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 потому что нигертянка из страны Нигерии. Их много действительно из Нигерии, но в Африке много очень странно, им неприятно. Ну, как бы вам сказали, знаете, да ты москаль. А, О, понял. У на мне наболело это. Да их чё я москаль? Я с Украины. Ну ты же по-русски там или выглядишь как москаль. Ну я понял. Знаете. Я понял, я понял, Миш. это как персональный. Другой человек мимо ушей пропустит, ну да, а другой это его заезд. Это больно. Это не просто заезд, знаете, не хочется очень больная тема. На да, больная раз, а другой что они знают, что можно копейку заработать на этом. Ну это еще да, это еще другая штука. Что... Бабуля после этого будет ездить на Мерседесе с водителем. Да, mm -hmm. Наверное, верно Тоже Лексус. Самолет еще полетел. Я так недавно летел. Самолет полетел, да?